результат поэтому Спасибо. я его посмотрела и я сначала хотела вот это вот, е я а потом когда я легла на ковер я а у меня со спиной проблемы так. решили так, что, такие а что вас подтолкнуло на эту покупку О, так что подтолкнуло меня что подтолкнуло мое здоровье а потом сыну брякнуло надо помочь он говорит, мамочка, если тебе эти камни помогут, я тебе вышлю, но не больше, как тысячу. Я говорю, хорошо, мои, я довольна. Вот там говорю, я поговорю с директором, может, что-то чуть-чуть это. Ну, молодцы, спасибо вам за это. Пошли на уступки, что еще подарили мне и подушку. Ой, а кому большой... вы купили? Кто будет користуватися? А уже после меня там уже будут все. В первую очередь это я сама пока буду коррестоваться. А там уже когда меня не будет, я больше уверена, что все захотят лечь. И внук, хотя он сейчас очень очень-очень против, говорить не буду я тебе помогать. Ты представляешь, даже не хотел помочь поднять мне на диван вот этот ковер. Да, А невестки сына не было. Да я говорю, Костенька, помоги мне поднять. Он пришел, подруга, а, это не надо. Не, не, не. что? А потом, когда он попробует, я больше Ой. уверена, что ему это очень а сколько ему руки? Уже 20 лет. Да. 20? Да, 21 год. Mm -hmm. Побачишь, как он еще будет лежать. О! Это да, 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 же потому да. что вы себе купили, а не ему. а не гроши ведь... да, так, да, Я да, да. купила. Пока я что купила. А уже когда меня не будет, там они будут пользоваться. Это ваша первая покупка? Нет, я раньше, когда ходила, я купила пояс, угу. я купила шарфик, а, потом, да, а теперь да. вот купила ковер. Раскошелилась. Купила ковер. Вот так. И маленький я не захотела, потому что мне как-то... Мне надо большой, вот я поэтому выбрала его. Вот так. Угу. Вот такие дела. А что поэтому... выбрали великий? Чего ж маленький? Маленький, он дешевший. А маленький... Так уже ж раз мне дитё прислало, то что ж я буду мелочиться? <свят> уже, уже раз так, значит, пусть будет так. Вот так. Угу. Уже передумывать не хотела. И угу. даже не хотела советоваться с детьми что, допустим, из понедельника я возьму. Думаю, все равно они мне скажут, бабушка, ты чего, тю, -тю? и все. И не захотела даже советоваться. Вот, пошла и отнесла и привезли мне, спасибо большое, даже Можно было поднять вам на этот самый этаж. А вы и до двери помогли Помогли, как могли, да. Я же на первом этаже, мне не надо. А, даже так, так, ну да. Вот такие вот дела. Так что это все хорошо. Спасибо вам большое за внимание. И мне спасибо за такую удачу, что я себе не пожалею. Ну, где взяли гроши, мы уже это слышали, да. что вам сын подаровал. Да. Дай это... Бог сыну здоровья да, и вам, вот чтобы вы коррестовались долго. Да. Да. Не жалейте спасибо. этой покупки? Не. Не, не жалею, не жалею. Да. Уже все сама разобрала, включила, это, легла и довольна. Классно. Кому и, посоветуете то, купить еще такую покупку? Да, ты шо, Я посоветую всем, у кого особенно нездоровый этот позвонок. Это для всего позвонка это клад. <плодисмент> да. Никакой маленький, никакой средний, а большой. Тут тебе и это самые и вены и и <плодисмент> тебе и и суставы коленные и все тебе захваты. И тазобедренный. И, и шейный все захватывает этот ковер поэтому я вот так поразмыслила и думаю что я буду по кусочкам да. вот так. лучше я возьму целый и что вот вы это. нашим посетителям тут пожелаете Посети, а я же сказала что пожелаю только приобретать большой потому что маленький не сюда, и не туда. можно только на ноги, на колени ну у кого там допустим вот этими. А ну как, браку. руки болят. А, вот. а краще хай берут великий и а, маленький. Да, потому что он будет для всего, для всего и для лопаток и для тазобедренного и для ножек. Вот так.